засохший, безуханный, забытый книги вижу я. И вот уже мечтой странной душа наполнилась моя. Где цвел, когда, какой весною, и сорван, и долго ли цвел, и сорван кем, чужой, знакомой рукою, и положен сюда зачем? На память нежного свидания, или разлуки роковой, или одинокого гулянья в тиши полей, в тени лесной. И жив ли тот, и та жива ли, и нынче где их уголок, или они уже увяли, как синеведомый цветок.